Saradnja ove komore i komore Ruske federacije iz Rostova na Donu je podavno, a znate da smo napravili sporazum sa Republikom Adigejom, a prošle nedelje je kod nas bio Saratov i napravili smo sporazum sa njima o budućoj saradnji. Odnos i promet koji se kreće ovog regiona sa privredom Ruske federacije se kreće od 70 do 110 miliona dolara i možda smo jedan ili čak možda jedini region Srbije koji ima suficit kad je u pitanju Ruska federacija. Znate da smo učestvovali prošle godine na sajmu u novembru mjesecu, sa našeg regiona je bilo tamo 12 firmi, onda smo bili u februaru u Moskvi na sajmu gdje je bilo 8 firmi i taj promet sa teritorije Srbije koji je bio tada u vrijednosti od 180 miliona dolara, 40 miliona dolara je bio sa teritorije našeg regiona. Mogućnost za saradnju su velike i otprilike ono što smo i očekivali, zadnji razgovori naših privrednika su došli do tog nivoa da se već priča o zajedničkim investicijama i zajedničkim fabrikama i to je novija ili najnovija informacija koju imate danas, uključujući samo onaj dio trgovinski koji je funkcionisao do sada. Ovo je i prilika da javno i lično se zahvalim njegove ekscelenciji za sve ono što njihova ambasada u Srbiji, njihova predstavništva komorska i diplomatska čini da taj odnos privredni bude još veći i još bolji i da znate da na ovom prostoru nema ni slova S od sankcija kad je u pitanju Rusija. Mi dobro znamo šta to znači, koje su to muke, koji su to problemi i to ne treba čak raditi ni neprijatelju, a ne prijatelju. Danas imamo vrlo interesantan program, on nije ništa slučajan, znači bili smo gosti kod gradonačelnika i kod predsjednika Skupštine, pozdravili smo se sa njima, posle prezentacije u komori idemo da obiđemo Sever, koji je od svojih 12 miliona dolara izvoza ove godine imao sa 3,5 imao sa Ruskom federacijom. Idemo posle da obiđemo i mlekaru i da njegova ekscelencija sa svojim saradnicima vide pogon koji je napravljen isključivo za izvoz za Rusiju. A i to nije slučajno, jer kad smo bili na zadnjoj sednici komiteta mješovitog i sastanak vlade, gospodin predsjednik vlade Medvedev je pio naš jogurt. I sad doćemo to izvorno da vidi i njegova ekscelencija odakle to ide. Poslije ćemo obići jedno rusko društvo, a onda idemo u Kanjižu, s tim da ćemo probati malo doveče da vidimo kako to izgleda Palić, a sutra ono što je isto jedan naš pravi brend, hoćemo da obiđemo i vinariju Zvonko Bogdan. Tako da ova dva dana imamo priliku da se odužimo za ta prijateljstva i ljudskost koju imamo od strane Ruske federacije. Спасибо большое. Значит, мы как бы стараемся сюда приезжать достаточно регулярно, раз в полгода приезжаем. Hvala lepo. Mi se trudimo da dolazimo u ovaj grad dosta regularno, barem jednom u pola godine. Вот, это, скажем, не только как бы вопрос деловой, приятный город, очень красивый, один из самых красивых городов региона. То не само питание пословной сарайни, него и на индивидуально посещение долазите в Левград, один из наилучших городов Сербии и регионе. Вот, и надеюсь, что он будет еще лучше и еще красивее. И на этом садачок поступит еще лучше и лучше. Вот. И, так сказать, конечно, очень много зависит от предпринимательства, от экономического от сотрудничества. Много зависит от предпринимательства, от экономической сферы. Вот. У нас с Сербией экономические отношения, как бы механизмы, они разрабатываются и имеют существенный потенциал для развития. Механизмы экономических отношений Руси и Сербии се разрабатывают и имеют великий потенциал для развития. Вот, я думаю, что, скажем, вот то, что сделано было политическое в последнее время, это было очень позитивно, и контакты на высшем уровне. Я думаю, да, оно, что было урадено по политической области, то было изрядно позитивно, включая и контакты на наивысшем уровне. Вот, мы видели, что только что был в России господин Буч,
Имали смо прилику да видимо да господин Вучич био сад у Руси. Вот мы видели, что за обновлены экономические комиссии межгосударственного порядка. Видели смо, да су обновлены экономские комитеты комиссии междудержавного нивоа. Комитета тоже, да? Комитет. Вот. Сейчас стал с нашей стороны представитель международной комиссии господин Рогозин, который является вице-премьером. Сатешна, са наша страна председник Междувладного комитета е постол господин Рогозин, кој е вице-премиер. Вот. И это, так сказать, он давно хорошо известен в Сербии, как бы все остальное. Подавно е добро познат у Сербии као пријатель сербского народа. Как бы я так почувствовал, что есть настрой, как бы, определить направление, механизм возможности значительного расширения сотрудничества. Я сам усетил, что под него постоит та намера обновления и развития механизма экономического развития. Вот, это тоже мы слышали у Медведева. Исто смо могли да чуем его страны господа Медведева. Вот, и переговоры были отличные, так сказать, в Москве. И с точки зрения существа, и с точки зрения атмосферы. Разговоры в Москве были отличные. И с тачки глядешь-то суштины, али и атмосферы. Вот. И, конечно, здесь нам очень важно и ориентироваться на общие тенденции. И, наверное, за нас есть прямо битно, да, если ориентируем на заедничьих тенденции. Вот. И, так сказать, использовать возможности специфические, допустим, которые есть у города Субботицы. Али и да используем специфические возможности, которые последует град Субботица. Вот. Во-первых, так сказать, в тех областях, которые Субботица имеет экспортный потенциал, можно смотреть. Первенственно, треба да се гледа кои области Суботица има извозни потенциал. Вот. И може ли она его развивать, так сказать, потому что когда обычно есть рынок, то есть условия для развития, так сказать, этого производства. И треба да се видим как это может да се развие, як, как постоит тржище, постоит могучность за развитие. Вот. И, безусловно, скажем, кроме общенационального уровня, есть уровень прямых контактов с регионами. Ван сваке сумне, осим между национальных нивов, между державных нивов, постой контакты на региональном нивов. Вот. Мы только что говорили с господином Войновичем насчет Самары, да? Сады мы с господином Войновичем разговаривали о Самаре. Вот. Это прекрасный регион. Это вема лепа русская регион. Там город разделяет река, которая называется Волга. Река Волга делит этот град. Вот, и она более километра шириной, да? И она широка, больше километра. Вот, поэтому, так сказать, такой замечательный волжский город. И как бы я уверен, что здесь есть возможности понять направление сотрудничества и шаг за шагом реализовать. И это очень диван волжский град. Я сам уверен, что на этом отдых постоит возможности для расширения ресторана. Вот, и, скажем, вот здесь вот как раз отрасль такая, промышленность, передовые технологии, вот то, с чем можно работать в Саратове. То су области индустрии и высоких технологий, то где может да се ради с Саратовом. Что я думаю, если мы хотим значительно расширить сотрудничество, то мы не должны ограничиваться топливной энергетикой, сельским хозяйством. Нам нужно развивать сотрудничество в области промышленности и технологий. Я раком желаем да проширим нашу сарадню, велок проширим, онда не мора да то само буде у енергетском и полюприбредном сферам, него и индустрийском, и другим. Вот, и вот здесь, так сказать, как бы у нас сейчас в России, грубо говоря, акцентируется на то, чтобы внутренний производство было выше. У Руси сад составит акцент на развит внутренних производств. Было время, когда думали, что больше производим газа, нефти, продаем, все остальное купим, да? Я реабилитация мыслила, да, все производы выше газа и нафти, а все остальное чему купить. Вот. Сейчас, так сказать, как бы есть осознание того, что нужно переправлять и нужно производить такую суперсовременную передовую технологию. Але сада постоит разумевание, да треба да се производи висока и вема современная технология.
Сегодня как бы внутренний валовой продукт в России составляет $24,000 на человека. ВДП России per capita составляет $24,000. Вот. ВВП в Сербии где-то порядка 12,000. ВДП Сербии є около 12,000. Вот. Ну, например, ВВП Германии 44, да? А ведь докажем, что ВВП немецкой 44. Вот. Поэтому нам нужно стараться, скажем, удвоить ВВП с тем, чтобы, скажем, люди жили лучше и экономическое самочувствие было хорошо. Треба досить трудимо, да дублируємо так износ ВДП, ВДП, досипуючи економська атмосфера, а і соціальний ніво людей. Вот. И как бы мы здесь не можем, так как, допустим, некоторые развитые страны, развиваться 1%, 1.5% в год. Нам нужно гораздо быстрее развиваться. Не можем да ставим свой развитие, либо того, что с неких других земли. Один от стоит, один их. Требуем много выше и много брже. Нужно 10-15 лет развития, так сказать. Такими темпами мы сократимся этот разрыв. Добро передаемо 10-15 година отраживок развоя, тогда в том случае могли бы мы да имам значаем результат. Да, и поэтому, так сказать, конечно, у нас с одной стороны есть сейчас очень мощное движение на восток. С одной стороны, можем мы добиться новым мощно кретание прямо к истоку. Вот, потому что центр света, экономический центр, безусловно, перешел в Тихоокеанский азиатский регион. Ванслав и Сумни, экономический центр перешел в Тихоокеанский регион. Азиатский. Тихоокеанско-азиатский, да. Россия, России 85% населения проживает в Европе. А две трети территории находятся в Азии. У России 85% людей живут в европейском делу, а две трети территории находятся на азиатском делу. И как раз они как бы состыковываются с вот этим наиболее быстро растущим регионом. Они споиваются наиболее растущим регионом. Вот. Но с другой стороны, так сказать, нам нужно и продолжать, и наращивать отношения с, скажем, с европейской частью. Але с другой стороны, можем да продолжим развитие наших отношений с европейским делом. И с Германией, и с Францией, и с Сербией, конечно. И с немецким, и с французским, и, наверное, со Сербией. Вот. И очень важно найти те отрасли, так сказать, где мы могли вместе сотрудничать и получать результат, занимать людей, создавать передовые производства и таким образом как бы улучшать и Сербию, и Россию. Верно и битно, да найдем те сферы, где бы мы могли да постигнем успех, да запустим люди, да развоем индустрию и производню, и на таков начин да поешем его. Одна из, конечно, базовых вещей – это энергетика. Одна из основных тварей – есть энергетика. Ну, вот, она обычно в валовом продукте она составляет процентов 20 везде, да? У крупном износу привред, факи привреды, она износит около 20% суда. Это большой кусок экономики, да? Это великий дел привреды. Вот. Поэтому хорошо бы здесь поискать возможности, с учетом того, что все-таки Россия в этой области очень сильно имеет традицию. Добро было бы, да се овде потражит могучности, а Россия в овой области има яки традиции. Вот. И это не только газ, нефть, но это электроэнергетика, это все, что связано с производством оборудования, енергетики, вот это одна из ключевых тем. То не само газ и нафта, но и производные электричной энергии и опреми за генерацию электричной энергии. То есть одно из ключевых тем. Вот, например, в атомной энергетике Россия сейчас занимает супер первые позиции. Да? Перед тем, в атомской энергетике Россия заузима первые позиции в свете. Или в генерации электричества из газа тоже занимают такие суперпередовые позиции. Или у ИСТу, докажем, о генерации струи из газа. И она это сделает, так сказать, если она как бы установит стабильные каналы сбыта продукции, допустим, той же Самарской области. И она что-то урадит, как будет установлен стабильный
стабильных торжеств за продажи, при этом в Самарской области. И многие вещи с кресной продукции в России, она будет востребована чисто в силу климатических вещей. И многие ствари из многих производов из полеприродных секторов сейчас хорошо подают в Руси само из-за климатских условий. Ну, вот это можно как бы иметь длинную перспективу сотрудничества. И та перспектива сарадни может быть предуга. Вот. Но нужно решить некоторые технические проблемы, как собирать продукцию, как не очень дорого перевозить, да, кто ее будет покупать. Вот это все решается лично. Але треба да се реши неки технички ствари. Де ќе се тоа сакам купляти, како ќе се тоа јефтино извозити, кој ќе тоа куповати. Такви ствари се решуваат на ниво трговински комор. Комор, да, и предприниматели, да? И предузетни. Вот. Например, есть такая отрасль, как инфраструктура, да, где у нас уже есть сотрудничество по обновлению железнодорог Сербии, с каким только дальше перспективы. Включаючи и нашу соратнику обновлению железнодорожных пруга, ту писту и маловелику перспективу. Ну, как вообще инфраструктура, да? Генерал обновления инфраструктуры. Вот. Или, например, такая вещь, как военная промышленность. Да? Или, например, так поставка Наменская индустрия. Вот. Мы говорим, допустим, Россия вывозит ежегодно военной продукции на 25 миллиардов долларов. Это фактически 25 миллиардов евро. Говорили мы о том, что Россия с такой годиной извозит Наменская продукция на 25 миллионов евро. Вот, да. Миллиарды. Да. И, так сказать, скажем, Сербия имеет тоже такую традицию в этой области. Тоже нужно было посмотреть, что можно было сделать вместе, чтобы было выгодно и Сербии, и России. В Сербии области исто има добрую традицию. Могли бы мы довидимо некие заеднички, тачки, что бы все могло бы урадить. Да. IT-технологии, которые очень бурно сейчас развиваются, особенно в Центральной России. Да? Высокотехнологии, IT-технологии, которые сейчас объема, бурно развивают, поготов в Центральной России. Когда посмотрите в той же Америке, кто работает на таких суперсовременных институтах, Силиконовая долина, то там очень большая часть физиков в России. А вы поглядите на Амерички институции, как високого современа, велик дел физика, кои тамо ради су изрусија. Силиконова долина, да, например? Да кажем, она силиконова долина, која се налази в Калифорнии. Это потому, что есть традиция такая, подготовка очень сильных физиков, и национальная черта готовности к этому, да? За то, что постоит велика и яка традиция припреме тих стручника, али и национальная особина. Вот, поэтому здесь тоже много с Сербами сотрудничать, поскольку в Сербии тоже физика, так, традиционная математика, физика на высоком уровне. И в Олыстере могли бы сподобать просто, я буду постараться, я в Сербии исток и математика, и физика, я традиционально яркий. То есть я назвал несколько отраслей, но на самом деле, если системно подходить и механизм правильно создать, то значительно в взаимной выгоде можно найти сферы сотрудничества, и что очень важно для завода. Я сам говорил само о несколько стварима, але битно е да се пронаѓе механизм развој сарадње и да се најде тачке от коих чему се преседали. Вот, очень хорошо, что мы как бы здесь встречаемся и обсуждаем вопросы в субботу с нашими коллегами. Веома е добро да сада има прилику да се видимо и да разговарамо с нашим коллегама у субботице. Вот, и мы надеемся, что здесь какие-то вот точки и движения, так сказать, ну, как бы мы к этому уже подошли. И мы все надеемся, что обдали пустой и тачки, и кретание, преку коим смог дошли. Тяжко нечто больше да додаю, него, него экселенция и председник вашей комары и реку. Я бы само хотел да подтвердим, да мы в уставном контакте веч више година со вашим саулом региональным комором града Суботице, Суботичка Кирегия. И стварно хочу да кажем, да то є один от найразвійніх, по моєму мишленню, найразвійні регії у Воєводині і у Сербії, као у індустрійському смислу, так і у поліприводному. Тут повно все слажем, треба було б да більше пажні
пратимо разво регіональні сарадні. Біла є велика честь і задовольство за мене, як асамблею, заєдно з представниками Саратовської області, єдно на розвинених русських регій, кої судили оти предесеток дана. Ми смо посетили свободну зону, свободну економську зону у Суботіце. У составу русской делегации были представницы бизнес-инкубатора Саратовской области. И пока я сам разговаривал с ними и с представницами свободной экономической зоны Суботицы, им место за Сарадню ОВДЕ, особенно и уразовые, и IT-технологии, у створению неких заеднических предыдущих производней не само на билатеральном нивоу, но и со представницами европейских фирм, каусу, немочки и итальянские фирмы, кое веч вема активно ради в свободной зоне. Одна от перспективных правц развоя могла бы добуда туризм. Наравно, видим эти огда у Сербии, у Суботичкой регии предивные условия за развой туризму. Данас, как мы были от градоначальника града, мы спосознали, да разраджи активно новую концепцию развоя туризма Суботицу в регии. И очень докажем, да и у русским региям постое вема добрые условия за развой туризма. Данас был упомянут Волга, Крстарене Волгом, Крстарене Дуновом, лов, риболов, езера, некий банский туризм, то есть все эти грани, кое ему великую перспективу задали развой и, на жалость, а можно и на встречу, куна неискорищенных могущностей. Свои друговичи, по моему мнению, было упомянуто, я бы еще можно одну свару заключку, кое бледности мы имеем у нашей билатеральной соратни, кое мы можем да искористимо. У наравно, при свега, то су люди, то и наиглавнее. Мы имеем с личную великую историю, с личной языцы, веру и так далее. С личной языцы, начин, мишлений и так далее. Вема битная свободная торговина, значит, та и с по-разному свободная торговина между Русской Федерацией и Республикой Сербии, кое се применение, он отвара могущности споруться робы у едному и другом правцу практически без плачения царя. И то не само ты же, что Руси и Сербия, а то отвара могущность за пласирование робы ты же, что Евразийской экономической унии, относно Савеза, включающей Белоруссию, Казахстан, Германию, Киргизию, так и те могущности, кое Сербия има с державами ЦЕФТА в Европе. Значит, укупно, когда собраем, ради не самого бройки от 150 миллионов, но много выше от 200 миллионов людей. То есть, наверно, та велика предность, кое можем активнее да искористимо. И, наверно, ешь та предность, то су вема добрые односи измеджу руководство нашей две земли, кое уставном контакту и кое ради что выше да ствара условия за добрые односи, за добрые разные экономические соратни измеджу нашей две земли. Я мислю, мы и поки моромо то что выше да искористимо, и, наверно, в нашем руку мы урушим наших бизнесов. Спасибо.